вы монтируете там, да? Представьтесь, пожалуйста. Я Коляда Ольга Владимировна, тренер по фигурному катанию детских оздоровительных групп с трех лет и взрослой группы Бельман, которая есть в сегодняшний в городе Киеве. Скажите, пожалуйста, вот какая проблема сложилась вокруг такого значимого для общественности, для детей, для подростков, для взрослых людей, которые хотят оздоравливаться? Что за проблема сложилась? Недели назад мне позвонили и сказали, что закрывают этот каток в связи с аварийным состоянием. И, конечно, мы все шокированы этой информацией, потому что для всех это был второй дом. И все жили любимым своим делом мы открывали катки на Крещатике, мы открывали каток на Софиевской площади. У нас есть прекрасная программа феерия, которую мы открывали все праздники. И мы выезжали на международные соревнования привозили первые места. И сейчас, на сегодняшний день, чем жили наши дети, чем жили наши занимающиеся, у них забрана эта возможность, духовная ценность отобрана. То есть мы остались буквально на улице, и мы, тренера, как следствие, остались без работы. Все другие альтернативы невозможны. Почему? Потому что вот я обошла все другие катки, и на что ориентированная эти концепция, она не предусматривает сдачи льда под аренду для спортивно-здоровительных групп. Почему? Потому что люди, пришедшие в торговый центр, они должны кататься. То есть катки не могут быть закрыты по оздоровительных групп под, да, под развитие. Вот. Шалет, который каток, один-два часа в неделю, где все тренера собираются на одном льду, и просто с точки зрения безопасности это невозможно, когда на льду 60-80 человек, а вы понимаете, что развитие спорта, развитие там изучение сложных элементов, она предусматривает какую-то вот территорию, чтобы прыгнуть тот же прыжок войной, нужно... Это место, как бы безопасным выполнением, поэтому это единственная возможность, и мы просто живем этим. Обращаемся с просьбой сохранить. Самое дорогое, что есть а на сегодняшний день. А скажите, пожалуйста, были ли альтернативные действительно предложения, какие предложения замене этого помещения на другие занятия в другом помещении? Нет, нет, нет. Не, было, не было. Откуда информация такая появилась у вас? Ну, мне перезвонил директор. Понятно. А скажите еще такой вопрос. Ваш возраст детей, которые занимаются? С трех у вас. лет, с трех лет. Это дошкольники, младшие школьники, школьники, э, старшие школьники, студенты и взрослые. И было четко сказано, что уже на этот год набора не не производить. Или... Каток закрыт и набора на этот год нет. Ну, конечно, все. шоки. честно ага. говоря. Все, я поняла. Большое спасибо. Да?